Ну что, всем доброе утро. Сегодня снова приехал на рыбалку. Приехал в водоем, в котором уже был, Бисерово, на Безлимита. Был здесь в прошлый раз, тут навеска была не крупная. Почему решил сюда приехать? Во-первых, водоем нравится тем, что он оборудованный для летней ловли. Тут глубины хорошие, вода такая чистая. И опять же по навеске. Раньше была навеска небольшая, но, как сказали, что сейчас около килограммовых уже запускали, то есть есть рыбка покрупнее. Лето, не так много вариантов, куда можно поехать. Вот, поэтому выбрали сегодня такой вот вариант. Друзья, кто еще не в курсе, создал чат в Телеграме, где мы все там рыбаками по форели объединяемся, ездим вместе на рыбалку, делимся отчетами. Вот только было буквально 0 человек, сегодня уже под 30, где все активно общаются. Вот, например, сегодня мы как-то скооперировались, и нас уже 5 приехало на водоем. Все с одного чата, все объединились, все вместе поехали на рыбалку. То есть прикольно, да? Раньше бы в одиночку поехал, а сегодня уже вот так вот, что компанией можно прикольно порыбачить. Сейчас время где-то 6:15, наверное, вроде как запуск 6:30. Так вот, тут такая вот очередь выстроилась. Сейчас будем заходить обелечиваться и погнали рыбалить. Так, получил путевочку. Все, сейчас пойдем искать место. Самые последние приехали, поэтому тут сильно выбирать не приходится. Ну, места много, конечно, но такие места фаворитные, я так понимаю, сразу позанимали. Аэраторы, которые будут потом попозже работать, углы. Ну, сейчас найдем какой-нибудь втроем. Так. Я даже не буду доставать всю коробку с резиной. Аэратор он сказал, когда включить? Не знаю, я прослушал. Сразу поставлю Белый Big Junior. Под резину у меня все тот же комплект. И премия 2000, штурм 03. И спиннинг Райдераш Титаниум. Все, сразу он поставил Белый Big Junior. Сейчас будем пробовать. Какую голову? 0,6, по-моему. Я в них просто по цифрам нифига не понимаю. Так. Еще первый заброс. Попробуем сначала не опускать на дно. Блядь, подсак даже не раскрыл, настолько сильно рыбачить захотел быстро. Настолько тягот рыбы, да? Настолько, да, сразу хочется поймать. Так, занял место на понтоне, но пошел сначала обкидать. Вот я в прошлый раз здесь неплохо так рыбу выловил. Здесь вот такой берег, тут помельче. Вот в прошлый раз я прям здесь нормально штуки 4 поймал. Аэратор уже включили. Не знаю, как сейчас все пойдет. Блин, тут эти водоросли появились. Ну, может, они были, не знаю, но как будто бы сейчас прям большие. Что, давайте попробуем. Прямо так вдоль берега кинуть. Но люблю я углы. Мне всегда кажется, что здесь рыба точно должна быть. Почему-то кажется, что она здесь всегда и пищу ищет. Сейчас начнем пока здесь, а потом будем уже перемещаться, искать. Сегодня такое первое солнце за последние, наверное, неделю. Ливни были. Холодно на улице. Непонятно, как сегодня скажется погода. Всегда по-разному. Иногда отрицательно, иногда как бы наоборот.
Обрыв за траву зацепился, оборвался. В прошлый раз там ничего не было, а в этот раз прям какие-то заросли появились. Сейчас перевяжусь быстро. Узлом этим связываю, я его показывал, у меня есть на видео. Можете в рилсе посмотреть. Вроде узел никогда не подводил. Раз, два, четыре, пять, 6, 7, 8. И в обратную сторону. Раз, два, три, 4. И обратно в петлю. Поводок около метра. Карабин тоже таким простым узлом. Все. Все, вот такая вот связка. Ну что, рыбалка началась, конечно, так себе. В прошлый раз берега здесь обкидывал, и были поклевки, поимки. Но сейчас, походу, тут все обросло травой, поэтому прям близко к берегу я не подкину. Стараюсь хотя бы вот около этого все. Сколько? Минут 20 уже, наверное, все ловят. Пока что на водоеме ни одной поимки нет. Хочется опустить. Да, это, конечно. Все, запуск. Первый заброс. Где рыба? Я их буду искать. Слепую не будем кидать. Он уже тянул. Когда успел просто. Ну вот, уже тянутся. Вон он там по углу идет. Эй, чё? Давайте рыбу сюда. Там краешек ходит. Вот он. Ага, вообще не интересуется. Поплыла. Все, там пошла рыбалка у всех. Вон он стоит целый. Вон он.
петражок. И получилось удачно. Так, чуть-чуть. Есть. Ну да, не мелко, кстати, хорошая леска. Красавец. Так, тихо. Вот он, красотка. Ну что, второй заброс. Одна рыбка есть, да? О. Не видел. У нас тут рыба тоже где-то котлит. Сейчас мы стараемся отсюда выловить. Далеко пока кидать не буду. Вроде как тут плавает. О, прошла мимо. Ну давай. Есть тут вторая у соседей. Надо в приглядку смотреть, да под нос кидать и все. По-хорошему, конечно, ходить бы по водоему и высматривать. Так, издалека тоже полавливаем. Мы, значит, можем туда кинуть. Сейчас чуть-чуть я сдуло ветром. О, есть. О, тоже поклевка была. Ветер парусит. Ого. Сейчас не происходит. Давай сюда. Ага. Да иди сюда тоже. Так просто не сдает. Какая-то поактивнее попалась. Есть. Вторая. Короче, я тоже втиснулся в эту тусовку в углу. Тут рыба прям клюет. Можно, наверное, опять куда-то сместиться, но пока здесь. Вот, Ильдар тоже взял. Попробуем здесь хоть одну доловить. Угол прям он тянет. Одну за одной. Навеска хорошая, не мелкая. Аж бегом, блядь. Всю рыбу выловит. Рыба прям в углу. Мы у себя не успели ее все выловить в том углу, она в другой угол пришла. Там уже 10 штук человек поймал. Там все битком уже.
Он прям в углу ровно, вот только там его, мы тут так, ну тоже, конечно, но там прям одну за одной все тягают. Есть. Ну чё, короче, успел только 2 штуки на запуске взять. Рыба вся переместилась, ну, может не вся, конечно, но большая концентрация в углу, прям около сетки. Там 2-3 человека поместилось. Ну и все, в принципе. Ну, там кто-то еще полавливает в той стороне. Ну, в общем, там не протиснуться уже, не знаю. Надо пробовать, наверное, другую рыбу найти. Она же, ну, не прям вся в одном месте. Просто какой-то рыбы все не видно сверху. Она углубилась куда-то. О, поклевка. Ты в руку спиннинг не выдернул. Есть. Ага, так просто не сдается. Фух. Есть. Все, не все так плохо. На нытье взял одну. Вон, белый Big Junior, как обычно, сработал. Ну что, все, 3-я есть. Сегодня снова устраиваю себе соревнования. Уйти от нуля 3-е место. Выловить норму 2-е. И переловить норму 3-ю. У меня уже 3 рыбы, около килошные, плюс-минус. Еще осталось одну, чтобы выполнить норму. От нуля я ушел. Пока что я, получается, на 3-м месте. Оба, поклевка. Да елки-палки, выдернул. И так поклевок нет. Ветер парусит, не удается контролировать. Я понадеялся, что она уже заглотила. Эх. Нашла. И не дошла. Ух ты. Да, я бы даже не засек, она прям за секунду. Так, ну что, сегодня так получилось с экспрессом. Время там только 12, но уже решили ехать домой. Клев
сегодня странный какой-то у нас получился, только на запуске удалось половить. После запуска вообще рыба вся ушла в угол в определенный. Там битком люди встали, как бы не пролезть, ловили все в приглядку. Пытался там тоже пробраться, но вот она прям исключительно в углу стояла. И вот кто там надолбил, есть прям неплохо, но вот все из угла. А вот так по водоему в округе смотришь, ну как бы не особо. Да, единичные поклевки случаются у кого-то, но что-то это не замотивировало находиться дальше, поэтому на сегодня рыбалка такая. 3 штуки в зачете, 1 поклевка нереализованная и 1 сход. Все, всем спасибо за просмотр. Напоминаю, что у нас есть супер крутой телеграм-чатик, где мы все общаемся, обсуждаем, смеемся, хихикаем. Вот, все залетайте, ссылка на чатик в описании. До новых встреч!